Сегодня у нас с вами очередной урок любви к себе. С вами Светлана Новикова из Школы Мудрости. Итак, как мы можем полюбить себя еще больше или хотя бы начать себя любить? Как поднять свою самооценку? Для того, чтобы это сделать, сегодня я вам расскажу очень простой и в то же время очень сложный метод. Вы должны взять листик бумаги и написать все свои достижения, которые у вас были в вашей жизни. Начиная с того момента, когда вы действительно чувствовали, что это успех. Вспомните каждый мелкий момент. Если вы скажете мне, что этого не было, я найду у вас как минимум 10 событий в жизни, которые дали вам чувство успеха. Очень важно прописать, когда вы, например, сдали на права первый раз, сели за руль машины, сами проехали или сами припарковались. Когда вы первый раз выучили стихотворение и получили хорошую оценку. Когда вы что-то чему-то научились, и это был для вас успех. Когда у вас были первые отношения, это был для вас успех. Когда вы получили свои первые деньги, тоже это для вас был успех. Когда вы получили свою первую работу, и как вы были счастливы. И несмотря на то, что вы сейчас, в каком вы состоянии, на каком вы сейчас уровне своей жизни, если вы пропишете все эти моменты успеха в вашей жизни, ваша энергия соединится с энергетикой успешности. Таким образом, вы поднимете уровень своей энергетики на уровень энергии успеха. А это уже гигантский шаг к вашим новым успехам, и чтобы вы могли вылезти из этой ямы, в которую, возможно, вы попали. Поэтому, как вы видите, все очень просто. Берем и прописываем на листике бумаги свои достижения и свои успехи в вашей жизни. Если у вас есть вопросы, вы можете мне писать в комментариях, задавайте вопросы, я отвечу лично на все. И когда вы будете ухудшаться у вас настроение, или у вас будет возникать сомнение, насколько вы хороши, прочитайте этот список, и ваше настроение поднимется, соответственно, поднимется ваша энергия, и таким образом вы начнете притягивать для себя только позитивные, успешные события в жизни. Всем любви! С вами Светлана Новикова из Школы Мудрости. Любите себя!